Так, сейчас попробуем разжечь костер. Приготовили палочек. Но правильно разжигать это надо сначала маленькие, потом побольше, потом совсем большие. Но мы делаем по-другому. Мы берем бензинчик, берем банку консервную, наливаем сюда чуть-чуть, ну, может быть, граммов 20. Не трогая дрова, поджигаем. Значит, со спичкой поджигать все просто. С такой зажигалкой тоже просто. А бывает, наложили, и спичку трудно поднести. Вот. Или нету их. А этой зажигалкой стрёмно, потому что здесь вот черкнешь, она вспыхнет и руку обжигаешь, то все, поэтому делается просто. Делаем длинную такую спичку. Вот. И все. И все. А дальше, как обычно, как-нибудь накладываем, но чтобы совсем костер не задушить, чтобы приток воздуха сохранялся. Совершенно все равно в каком порядке. Значит, две задачи, чтобы костер не задохнулся и банка не опрокинулась. А остальное все, как говорится, монотеннисно. Ну и дальше вешаем. Ну что мы там хотим повесить-то? Ну, например, чайку. Вот так вот. Бамс. Палка у меня хочешь ниже, хочешь выше, хочешь справа, хочешь влево. Вот так аюрведический костер. Что аюрведа гласит? Как можно больше эффекта и как можно меньше усилий. Это по-нашему. У меня не получилось показать в деталях, как это самое колоть при помощи ручки мухомора. Ну, сейчас покажу поближе. Поехали на одном кадре. Вырежем потом. Так. Вот так, детали. Вот. Все просто, а значит гениально. Тари-пом-пом. Все, наступление закончил.